Я понял, я понял. Я понял. За метло, я за метло нашел. А, ты думаешь. Мир вам. Мир. Христос воскрес! воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. воскрес! Христос воскрес. И Христос воскрес из мертвых смерти узник поправ, И сущий на он жизнь даровал. Христос воскрес из мертвых смерти узник поправ, И сущий на он жизнь даровал же день недели, очень рано, не вся приготовленные ароматы. Пришли они к гробу и вместе с ними некоторые другие. Но нашли камень отваленным от гроба, и войдя, не нашли тело Господа Иисуса. Когда же недоумевали они об этом? Вдруг предстал пред ними два мужа в одеждах пристающих, и когда они были в страхе и наклонили лица к своей земле, сказали им, что вы ищете живого между мертвыми? Его нет здесь, он воскрес. Вспомните, как Он говорил вам, когда был еще в Галилее: Сказываю, что Сыну Человеческому надлежит быть преданным в руки человека, грешников, и быть распяту и в третий день воскреснуть. И вспомнили они слова Его, и возвратились от гроба, и возвестили все это одиннадцать и всем прочим. Аминь. І так, друзі, слава Богу, он воскрес. І ми це прославляємо, ми це радіємося. І я, знаєте, з великою радістю, я говорю Христос, і повторюю знову і знову, будто хочеться води напиться, побільше сказати ці слова, тому що тоді війна, коли уті, висте я сриві, і думаю, як гарно, коли хтось оживає, хтось воскресає, да? І саме нам на це все дає надію нам. и написано, верующий в Сына Божия имеет жизнь вечную, и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. И верующий в Сына Божия уже не умирает. Да, может быть, тело и похоронят, а может и нет, может Господь так придет, заберет, но мы имеем надежду в вечной жизни. Мы имеем надежду воскресения. Да. Христос победил смерть. Аминь. Да, но чтобы эта победа сегодня была в нашей жизни, знаете, надо, чтобы Христос победил смерть в моем сердце. Все нечистое, все греховное, все плохое, в моем сердце, чтобы было побеждено. Аминь. Аминь. Молимся. Дорогой Господи Бог, мы благодарны Тебе, дорогой Иисус Христос, что Ты взял на себя наши грехи, Ты взял на себя наши немощи и болезни. Мы благодарны Тебе, Господь Иисус. И мы просим Господь воскресни в нашем сердце, воскресни в нашей жизни, Боже, воскреси нас сегодня из грехов наших, через покаяние, через когда мы будем каяться и просить, воскреси наши души, Господи, воскреси нас, Господи, Боже, если кто-то еще не рожден свыше, не имеет надежды, иметь любви, иметь Твое благословения, Боже, пожалуйста, помоги, Отец Небесный. Благослови, Господь, ими милость, ими благодарность, ими помазание, Боже, чтобы Твое воскресение, Твоя сила Святого Духа прикоснулась бы к этому человеку. Мы просим благослови каждого, кто же не пришел на это место, в дом молитвы, прославить имя Твое, прославить воскресшего Христа. Помоги нам совершить это служение. Помоги нам, Господи. видишь препятствия, кто то заболел, что-то где-то сломалось, Господи. Но Ты будь благословен, ты будь прославлен. Пусть так, Дед, через Деда, через молодежь, через всех людей, которые пришли. Будь прославлены Господь. И также дай мир для нашей Украины, дай мира для наших солдат, воинов, помилуй, благослови, помилуй каждого, помилуй страдающих людей, которые сегодня терпят такие тяжести войны. Боже, пусть сегодня слово о воскрешенном Христе даст им свет, радость и ободрение, благословение и служение. нас славить Тебе, молиться, прославлять Тебе, а ми Тебе за все благодарен наш Бог, Отець і син і Святой. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого бо твоє є царство і сил, і слава навіки. Амінь. Господь благослови Господь, сьогодні слави Твоє, великий Господь, Песни, голос, песни, и свет, и все хвалей, Наш Бог всемогущий Бог. Что понял хор небес, и восторг был на земле, Наш Бог всемогущий Бог. Полезем к нам и нет, Пусть песни сильнее, благая вред И расскажите миру о том, каков наш Бог, Наш Бог всемогущий She's a soulmate. Сонный славный финал в борьбе земной. Наш Бог, всемогущий Бог Победу в борьбе ржавых свершит Насилой злой Наш Бог, всемогущий Бог Наш путь надежный полон Мы дети всех творца И радость наполняет спасенные сердца Мы посвящаем миру о том, каков наш Бог Наш Бог, всемогущий Бог

Боже, Бог Бог. Наш Господь. Господи, сьогодні, Господь, душе радість и дай, Господь, сьогодні воскрес, Господи, за наших равоника, Господь. Благослоди, Господь, сегодня слава на Твоих я, Господь. Слава Богу, Господь, равен. Благословье, Господь. Господь, по дням, керами, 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 Господь керами, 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 thank you Що ти воскрес, Господи, що тебе, що на Хрест, Господи, це наші рики, Господь, це кожна бої з мене ремонтника, бита. А дай тебе, Господи, коли уже твоє Бог, Господи, яку ти проявляєш до нас, Господи, я рамоникенти, ребята любити. Ти, Господи, наповняєш наші серця, Господи, ви святи по Твоїй благодаті, Господь, радості і спасінням, ремоникенти, дарите любити, Господь. Господь, Господь, радуватися, Господь, що ти воскрес, Господь.